Война, она, конечно, выбивает людей с колеи полностью. А молодых, а пожилых тем более. Сердце тромбит, душа болит, и давление скачет. Сумасшедшим. Вот а так мы переживаем. Так все, так и моя дочка, так и сестра, так все. Ну как я переживал? Я... Это уже третью войну я переживаю. Первая отечественная война, когда началась, мне было пять лет. Потом служил в армии участвовал боевых действиях. Я приехала с Херсонской области, с левый берег, там страшно было. Мы уже почасово знали, когда будут бомбить, когда бомбят они, когда бомбят. Наши на их отвечают. Все эти бомбежки были для нас непривычные. Первое время было, конечно, очень тяжело. И сердце болело, и валерьянку пили, и все такое прочее. А сейчас уже это правда так страшно говорить, но мы уже привыкли. Ну, переживаю спокойно. Я, во-первых, работаю, у меня собачка. Собачка больше боится, чем я. Если что, включаю Facebook, слушаю музыку. Есть такая песня, и мне даже прислали были. Таня, дыши глубже. Таня, держись крепче. И когда мне было плохо, и когда я одна была в квартире, и когда было совершенно темно, я при фонарике вот эти слова читала. И молились, и все, что, что хочется, дай Бог. Мы надеемся, что нас Бог защитит и спасет. Другого выхода нет. У меня коммунальная квартира, потому что я коренная деситка. Все коренные деситки живут в коммунальных квартирах. Но ничего, мы зато выходим с соседкой в коридор и спрашиваем, чай или кофе будем пить. Все, мы садимся в коридоре на стульчики. Ну, а что делать? Только заглядываем в этот вот телеграм-канал и смотрим, сколько нам еще сидеть и куда полетели ракеты. Ну, вот так вот выживаем, а что делать? Я пережил более страшно, чем, чем вот сейчас нахожусь. Беспокойство не так за себя. Я уже, уже по 90 м Вот, но мне очень досадно, досадно, печально и грустно переживать за наших хлопцев, которые погибают. У меня иногда тоже бывает падает настроение. И вы будете смеяться, но я вспомнила такую песенку с мультфильма. Какой хороший день, какой хороший пень. Какой хороший я и песенка моя. Все, вот это надо спеть, и настроение сразу подымется. Как говорят, держись. Я раньше задавала вопрос, за кого, за что. А теперь говорю, за жизнь. Я так думаю, что я доживу еще до тех дней, когда будет наша Украина свободная, радостная, достойная своим существованием. Все будет хорошо. Война закончится. Мне так кажется, что самое тяжелое мы уже пережили. Когда разбомбили здесь все, не было сил и даже желания смотреть на руины. А сейчас я иду и мне солнышко светит. Там делают для людей радость, и все-таки это позитив. Но ну, оптимизм, если он есть, его терять нельзя. Если его нету, то его надо как-то нарабатывать. Если человек может э, сам себя успокоить или настроить на хорошее, то это хорошо. Надо найти себе основное занятие: ходить гулять, учить язык, ну или смотреть за детьми, за внуками. А не сидеть просто дома и о чем-то думать. Нужно верить в себя, нужно верить в свой, в свой народ, в свою Украину. Каждая мелочь, казалось бы, она все-таки дает нам вдохновение. Каждый же человек по-своему. Этот оптимист поддерживает у себя, надеется на лучшее, на свободу, на мир хотелось бы, чтобы все, в каждом доме было счастье и любовь. А любовь, она всегда повсюду с нами. Ее не сжечь, войной не задушить. Одна любовь крушения не знает, и в каждом сердце на пламенем горит. Но если у кого-то что -то затухло, то не беда. Ее можно всей душой ее раздуть и вновь из искры возгорится пламя, и ваше сердце радостно стучит. Тук-тук, тук-тук, тук-тук.